Вот так налил кофе. Выходишь утром. Такой свежий воздух. А потом мокрыми ботинками заходишь домой. Да-да. Оттуда придешь, я закрываю. Откуда? Ну, Через улицу? Ну давай, я приду. Зато здесь можно загорать. Сколько потрачено нервных клеток на этом объекте, известно только нам. И больше никому. Все работает. Это выход из спальни. Это туалет. Осталось маленько баню добить. И все, можно будет заезжать.